Я зажег свой костер. Пламя вспыхнуло вдруг. И широкой волной разлилось вокруг. И рассыпалась мгла в беспредельную даль. С этих темной груди, отгоняя печаль. Безнадежная грусть в тихом треске углей. У костра моего стала песней моей. И я весело так на костер свой смотрел, вспоминаючи грусть. Тихо песню запел. Я опять подо мглой. Мой костер догорел. В нем лишь пепел с золой. От углей уцелел. Снова грусть и тоска мою грудь облегли. И печалью слегка веет вновь издали. Чую, будет гроза. Грудь заныла сильней. И скатилась слеза на остаток